Наша команда Красные, Красные Дьяволята! дьяволята! Девиз? Насти, помочь предупредить, и это нам поможет жить! Да, нам очень нравится этот конкурс, каждый год принимаем участие. Надеемся, что и в этом году займем первое место, и все-таки наши малыши уже поедут на всеукраинский фестиваль, конечно, без нас. Вот. Но мы все же надеемся на это. Это замечательный конкурс, который учит просто детей правилам поведения с огнем. Это российская школа. Феодосийская Я доссильская десятая школа. Уникум! Уникум! Есть у вас девиз? раз, два, три. Вы знаете, мы большое внимание уделяем различным направлениям воспитательной работы. Но, наверное, особое место здесь занимают те дети и те преподаватели, которые работают в направлениях юных пожарных, юных инспекторов движения. То есть готовят и работают с теми детьми, которые являются уже на сегодняшний день помощниками, которые несут свои маленькие знания в свои классные коллективы. Заражают по-хорошему, заражают желанием работать, желанием узнать побольше, желанием жить безопасно своих одноклассников. И для нас это очень важно. Сегодня в здании музыкального училища, в концертном зале имени Петра Ильича Чайковского уже в 15-й юбилейный раз проводится фестиваль дружин юных пожарных. Сегодня сюда съехались дети со всех регионов Крыма. Лучшие команды представляют свои выступления и покажут друг другу, как нужно себя вести в той или иной чрезвычайной ситуации. de yeah, Начерк на л ⁇ к, он грустит, И рядом случает с юбами, солны, Стояла галактика, шаба, шаба, И целый день И шли мы бой с тобою, без опаски. Ты нас всегда надежно защищала, Товарищ Каска, товарищ Каска. Ты нас всегда надежно защищала, товарищ Каска. Порой The glass puxa, И люди этой профессии готовы прийти к вам на помощь всегда, в любое время, нет и ночь. Потому что там работают настоящие крутые парни! И самых преданных